эта дождь навевает тоску. Его песня утомляет мой слух, как медленная музыка уставшего музыканта. Она впорхнула в мой кабинет почти неслышно. Ее плащ и шляпка мокрая от дождя. Она выглядела взволнованно и вместе с тем решительно. Я уже знал, зачем она пришла. Проклятый дом Брюс. Город уже давно разучился спокойно засыпать из-за его темных делишек. Она не может успокоиться. Я веду ее на улицу подышать воздухом. Дамы и господа, город просыпается. Мафия убила игрока номер 7. Мирный житель покидает город. А турнир клуба Омерта продолжается.